Друзья, всем доброго времени суток! Я рада приветствовать вас на своем канале «Энергия Таро», где сегодня мы с вами окунемся в холодные воды Атлантики и тайну одного корабля, которая не раскрыта по сей день. Кораблей и призраков и истории о них великое множество. Однако именно произошедшее с Марией Селестой до сих пор вызывает недоумение и массу вопросов, ответов на которые нет на сегодняшний день. Есть лишь версии. В 1872 году экипаж бригантины Дея Грация во главе с капитаном Дэвидом Морхаузом, отплывшим от Гибралтара, обнаружили в 8 километрах от себя маленькое пятно на горизонте. Этим пятном оказалось судно, которое плохо держало курс. Когда же судно подплыло ближе, Морхаус различил знакомое название – Мария Селеста. Немедля Морхаус отправил свою команду обследовать корабль. Когда же моряки поднялись на борт, они увидели жуткую картину. Корабельный штурвал свободно крутился. Висели куски парусов, судовой компас лежал на палубе возле штурвала, разбитый. Но самое главное, на борту корабля не было ни единой души. Экипаж просто бесследно исчез. И впоследствии это исчезновение станет главной загадкой XIX века, которую на сегодняшний день никто не смог разгадать. Чем мы с вами сегодня и займемся. Куда подевались люди с корабля? Что с ними произошло? Были ли они живы, когда покидали корабль, или трагически погибли и их оттуда увезли? Сегодня предлагаю вам рассмотреть все версии исчезновения экипажа и взглянуть на данную историю через призму карт Таро. Меня зовут Сабина, я таролог и рунолог с опытом более 13 лет, детский психотерапевт. Помогаю вам с помощью карт Таро заглянуть вглубь проблемы, которая вас беспокоит, и с помощью белых обрядов устранить ее. Заказать у меня личный расклад или обряд можно, написав мне в личку, которая указана под любым видео. А если вам хотелось бы так же легко и просто взаимодействовать с картами, как это делаю я, и помогать себе и близким в решении важных вопросов с помощью Таро, у меня есть для вас кое-что интересное. Ни для кого не секрет, что карты Таро в современном мире стали надежным инструментом и помощником для решения жизненных вопросов, определения будущих событий и возможности хорошо заработать и стать профессиональным и успешным тарологом. Очень важно при этом определиться с обучающей программой, курсом, который вы будете проходить. Эксперт, обучающий вас, должен сам практиковать Таро, его курс должен быть глубоким и интересным, и при этом важна обратная связь от мастера. Мой курс по классической колоде Райдера-Уэйта – то, что необходимо как новичку в Таро, так и уже опытному тарологу, желающему освоить новые аспекты в работе с колодой. На моем курсе неограниченный доступ к видеоурокам, которые вы можете изучать, совмещать со своей основной деятельностью. Уроки выходят раз в неделю, что позволяет вам освоить и переварить материал за это время. Вы всегда сможете получить от меня обратную связь и помощь в практике и работе со своими клиентами на раскладах. Мои ученики уже берут первые расклады и умело разговаривают с картами, так как на уроках мы изучаем не просто теорию и практику, а учимся взаимодействовать с каждым арканом. Сам курс находится в закрытом телеграм-канале, и попасть туда вы можете, просканировав QR-код на экране и написав мне в личку. Также мои контакты есть под видео в описании. Положительные отзывы о моем курсе вы можете увидеть у себя на экране. Они красноречивее любых слов. Если вы хотите получать глубокие знания по Таро, практиковать Таро для себя и своих клиентов и прекрасно понимать все, что вам говорят карты, то мой курс именно для вас. Оставляйте заявку сейчас, и вас ожидает подарок. Курс «Безумной луны» Патрика Валенса бесплатно. Мария Селеста, в некоторых источниках Целеста, была двухмачтовой бригантиной, построенной в Новой Шотландии. Изначально ее именовали Амазонкой, но после того, как корабль перешел в собственность американцев, имя судна изменилось на Марию Селесту. Действующий капитан Марии Селесты Бенджамин Брикс был хорошо знаком с тем самым Морхаузом, что обнаружил Селесту. Оба они почти одновременно стали капитанами, оба женились в один и тот же год и в свои рейсы отправились также почти одновременно, с разницей в несколько дней. После обнаружения пустого корабля было отмечено, что корабельный груз – это несколько сотен бочонков спирта, а именно 1701 бочонок остались нетронутыми. А также в каютах капитана и штурмана все было в полном порядке. Все в порядке было и в кают-компании, и на камбузе, в кубрике матросов, а также в подсобных помещениях. Судовой журнал, обнаруженный в каюте штурмана, обрывался в записях на 24 ноября, за 10 дней до обнаружения Марии Селесты. На судне не было хронометра и секстанта. Отсутствовала также единственная шлюпка, что могло говорить о том, что экипаж покинул корабль именно на ней. Вообще создавалось впечатление, что судно только что в спешке покинули, так как помимо того, что в трюме корабля была обнаружена морская вода, достигавшая метра по уровню, что для такого корабля не слишком много, сам корабль был абсолютно не поврежден и готов к плаванию.
Единственное, что крышки люков были сняты, а створки носового люка сорваны с петель и валялись на палубе. Ценные вещи остались на корабле вместе со спиртом, что также может указывать на то, что экипаж в спешке покинул корабль. Так что же произошло на самом деле с экипажем Марии Селесты? Помимо капитана корабля Бенджамина Брикса, на судне была его жена и дочь и 7 человек команды. Куда они испарились? Произошедшее можно считать преступлением, несчастным случаем, или в этом есть мистическая составляющая, где экипаж мог подвергнуться нападению морских чудовищ, например, или попасть в аномальную зону. Давайте разбираться. А сегодня с нами карты Здислава Бексинского. Здравствуйте, карты. И первый вопрос будет звучать таким образом. История Марии Селесты произошла более века назад. И, конечно, многие достоверные факты могли быть уничтожены, если это кому-то было выгодно. Давайте узнаем, существовал ли вообще такой корабль в 1872 году, как Мария Селеста. Карты, скажите нам, пожалуйста, правду. Существовал ли вообще такой корабль в 1872 году, как Мария Селеста? Сразу нам говорят, пятерка мечей говорит о том, что на корабле произошла некая подлость. Корабль существовал сам? Да, существовал, потому что шестерка кубков нам показывает на ностальгию, на то, что было и прошло. То есть это точно было, но оно прошло. То есть корабль действительно был, существовал, но сейчас его, соответственно, нет. И на корабле что-то произошло, что именуется таким нехорошим словом, как подлость. Давайте разбираться, что именно произошло на этом корабле. В 1872 году, как я уже говорила, на корабле Мария Селеста пропал экипаж из 10 человек во главе с капитаном Бенджамином Бриксом. Там была его семья и 7 человек его команды. Действительно ли история пропажи Бенджамина Брикса и его экипажа имела место быть? Или это историческая выдумка? История действительно есть, то есть действительно она была. Тем не менее, она очень сильно искажена, исковеркана. Это неправда, говорит нам карта Луна. Карта Луна – это деструктив, женская карта. Карта Луна еще может говорить о том, что из-за женщины что-то произошло. Карта Луна и карта Башня – полный крах из-за женщины. То есть эта история действительно была, и на корабле произошло некое противостояние. После чего открылась новая среда. Новая среда – это смерть экипажа корабля, либо это уход во что-то новое. Мы сейчас это выясним. То есть история с кораблем действительно была, но она рассказана нам абсолютно не так, каковой она является на самом деле. Поэтому идем дальше. Вообще существует несколько версий исчезновения экипажа Марии Селесты. И первая версия – это пары спирта. Напоминаю, что на корабле, которым управлял Брикс, находилось несколько сотен бочек со спиртом, а именно 1701 бочка с денатуратом. Предполагалось, что причиной исчезновения экипажа стала негерметичность этих самых бочек. Спирт медленно испарялся из бочек, его пары, смешиваясь с воздухом в замкнутом пространстве трюма, образовал взрывоопасную смесь, после чего произошел взрыв этой самой смеси в кормовом трюме бригантины. Мощность взрыва была небольшой, но тем не менее встревожила Брикса не на шутку. Он приказал проветрить трюм, сняв крышки с люков, после чего, опасаясь очередного взрыва, покинул корабль вместе с экипажем. И здесь вопрос. Правдоподобна ли эта версия? Действительно ли экипаж Марии Селесты во главе с Бенджамином Бриксом покинул корабль из-за утечки паров спирта? Действительно ли это так? Не совсем. Сейчас расскажу вам. Я же говорю, здесь задействованы 2 мужчин и 1 женщина. Королева мечей, рыцарь кубков и паж мечей. Кто-то младше, кто-то старше, кто-то младше по званию, вполне возможно, кто-то старше по званию, и некая королева мечей. Все произошло из-за женщины. Напоминаю, что на бригантине Мария Селеста была королева мечей, 1 женщина – это супруга Бенджамина Брикса. И все произошло как раз-таки из-за супруги Бенджамина Брикса. И из-за того, что кто-то с кем-то ее не поделил. Соответственно, Бенджамин Брикс не поделил ее с каким-то молодым человеком. 9 мечей – это горечь. Здесь это не страх, как во многих колодах карт Таро. Горечь говорит о том, что утрачено что-то. Утрачена дружба, потеря дружбы. Помните, выходила подлость, выходило то, что на корабле совершена какая-то подлость. То есть меня кто-то предал, какой-то предатель выявился на корабле. Из-за этого произошел некий конфликт, некая конфронтация. Конфронтация вся произошла из-за женщины. Это не пары спирта, не утечка паров спирта. Вообще нисколько и ни разу. Идем дальше. Во второй половине XIX века следы пиратства еще оставляли свои отпечатки в мировой истории. Однако в случае с Марией Селестой эта версия всегда являлась маловероятной. Все мы уже прекрасно знаем, что на корабле осталось множество нетронутых бочек со спиртом, которые в те времена можно было продать за хорошую цену. И будь это нападение пиратов, бочек бы просто не осталось на судне. К тому же никаких признаков нападения и вандализма на корабле не было. Вопрос, действительно ли на экипаж Марии Селесты напали пираты? И именно поэтому люди исчезли.
Действительно ли на экипаж Марии Селесты во главе с капитаном Бенджамином Бриксом напали пираты? Действительно ли на экипаж Марии Селесты во главе с капитаном Бенджамином Бриксом напали пираты? И именно поэтому экипаж исчез. Это были пираты, да не пираты. Это были люди, которые напали на Бенджамина Брикса и на судно Марии Селесты, но тем не менее это были не пираты. Карта «Итог» говорит о том, что пиратов на тот момент уже практически не было. Десятка мечей – это закрытая история. Уже переход во что-то новое. Все, пиратов практически нет. Но тем не менее была физическая сила применена. И это было целью этих людей, которые захватили Марию Селесту. Но давайте по всем версиям пройдемся, потому что все версии имеют место быть, друзья мои. Все версии нужно рассмотреть. То мне скажете, что все версии не прошла, уже говорит что-то свое. Но тем не менее это было связано с людьми. С некими людьми, которые применили физическую силу. Одна из версий гласит о том, что бригантина Мария Селеста могла стать жертвой одной из стихий, встречающейся на пути корабля. Некое торнадо могло взять в оборот судно и обрушить на него некоторое количество воды. И капитан Брикс, не вполне осознавая, какое количество воды находится на судне, мог предположить, что корабль может затонуть, и решил спасти свою семью, уплыв на шлюпке. Действительно ли Мария Селеста столкнулась со стихией, а команда капитана Брикса покинула корабль, опасаясь, что он затонет? Нет. На корабле свершилось правосудие. Еще раз повторюсь, из-за женщины это произошло. Неволя. Вполне возможно, что был захват корабля, потому что восьмерка мечей – это неволя, невозможность уйти с корабля. И все из-за какой-то королевы Пентаклей. Свершилось правосудие, возмездие. Кто-то захотел отомстить, что-то сделать, и связано это с людьми. Но, тем не менее, мы продолжаем рассматривать версии, чтобы вы убедились, что карты показывают именно то, что показывают, что некоторые версии не являются вообще правдивыми абсолютно. Говард Лавкрафт был одним из первооткрывателей морских чудовищ в литературе 20 века. Его знаменитый «Зов Ктулху», произведение о полуспруте, полубожестве, до сих пор вызывает вопросы. А было ли это реальностью? Могло ли быть? Однако еще до Лавкрафта уже были подобные мифы и легенды о инопланетянах и морских чудовищах, расправляющихся с людьми. Итак, вопрос. Связана ли пропажа экипажа Бенджамина Брикса с морскими чудовищами? Нам уже показывают, что связано с людьми, потому что содружество – это содружество каких-то людей, которые объединились друг с другом. И сделали они это уже очень давно, то есть у них был какой-то план, у людей был какой-то план. Это не чудовище, здесь я не вижу морских чудовищ. Связано ли исчезновение капитана Брикса и его команды с мистикой, то есть мистическая какая-то составляющая? Имеет ли место быть мистическая составляющая? Физическая сила. Сила воздействия силы физической, или колдовской здесь по этой карте, но тем не менее здесь сила, физическая сила, которая исходит от людей, которые объединились в группу, в содружество, и очень давно это сделали. Ну и, наконец, одна из самых реалистичных версий. Судно Мария Селеста была застрахована на довольно крупную сумму. Одним из владельцев бригантины, причем самой большой ее долей, был никто иной, как Бенджамин Брикс. Да-да, он был не просто капитаном, он был владельцем, практически полноправным владельцем данного судна, который при определенных непредвиденных обстоятельствах мог получить хорошие деньги по страховке от Марии Селесты. Поговаривали о том, что Брикс состоял в сговоре с тем самым Мортхаузом, что нашел корабль, так как самостоятельно провернуть эту аферу он бы не смог. Более того, ходили слухи о том, что Бенджамин Брикс уже давно хотел уйти, как говорится у нас, на пенсию и закончить с мореходством. И для того, чтобы залечь на дно, ему нужны были большие деньги. Ну и, соответственно, по логике вещей, Мортхаус не мог встретить корабль, я говорю сейчас про Марию Селесту, который отплыл за 8 дней до Дея Грации. Дея Грация, напоминаю, что это тот корабль, на котором был Мортхаус. Как так он встретил корабль, который опережал его на 8 дней? Это странно, согласитесь. Ну и теперь вопрос. Действительно ли Бенджамин Брикс и капитан Мортхаус находились в сговоре? То есть это была некая афера, провернув которую они получили бы деньги со страховки. Действительно ли это был сговор? Расчет. Это был расчет, но сговор ли это был между Мортхаусом и Бриксом? Карты показывают, что да, действительно, тут был расчет, был свой расчет, но не факт еще, что деньги нужны были этому человеку. Действительно ли был сговор между капитаном Бриксом и капитаном Мортхаусом, что они получат деньги со страховки Марии Селесты? Действительно ли был сговор? Это не сговор, друзья мои, здесь участвует один человек, один мужчина. И там еще женщина. Мы видели, что все это произошло из-за женщины в первую очередь. И был у рыцаря мечей свой расчет. Ему нужно было выбрать, делать это или не делать. Мы сейчас дойдем до этого, вы поймете, о чем речь. Карта Вестника и карта Вора. На экипаже Бенджамина Брикса был предатель, который, соответственно, сообщал некому рыцарю мечей, что происходит на экипаже корабля. И рыцарь мечей
точно зная, что происходит на экипаже корабля, где находится корабль, всегда знал, что там, соответственно, происходит. И всегда знал, соответственно, в каком направлении плыть к Марии Селесте. Но у него, напоминаю, что был выбор. Он мог этого не делать, потому что в целом он был человеком достаточно совестливым. Но у него был свой расчет. И здесь не совсем деньги играют большую роль. Здесь все-таки речь о женщине Бенджамина Брикса. Напоминаю, что кто-то на корабле доносил рыцарю мечей о том, что там происходит на Марии Селесте. Это был не сговор. Вполне возможно, что рыцарь мечей – это тот самый Бенджамин Брикс, но в этом я сильно сомневаюсь. Давайте для того, чтобы развеять ваши сомнения, узнаем, кто же такой этот Бенджамин Брикс. Что это за человек такой и способен ли он был на какую-то аферу, связанную с кораблем. Кто такой этот Бенджамин Брикс, капитан корабля Мария Селеста? Способен ли был Бенджамин Брикс на аферу, чтобы провернуть аферу с Марией Селестой? Кто такой был Бенджамин Брикс? Победитель по жизни, у него все было хорошо, его все устраивало. И поэтому такой человек в целом был не способен на аферу, на мошеннические какие-то действия. У него все было хорошо, у него все было стабильно. Способен ли был Брикс на какую-то аферу, на мошеннические действия? Да, действительно, Брикс хотел попрощаться со своей карьерой. То есть он хотел уйти из мореходства. Уйти. Да, действительно, у него были свои тайны, он был человеком достаточно закрытым, но, тем не менее, это не тот человек, который будет проворачивать данную аферу. По страховке, я имею в виду. Здесь вообще он был на хорошем счету, кстати говоря. Он был на виду, был на хорошем счету. И здесь вообще дело не о деньгах. Здесь вообще о другом речь. Давайте заглянем чуть глубже. Давайте немножко одним глазком заглянем в тот день, когда команда Мортхауза обнаружила Марию Селесту. Действительно ли на Марии Селесте не было ни единой живой души, когда ее обнаружила команда Мортхауза? Действительно ли это правда? Действительно ли на Марии Селесте не было ни единой живой души, когда команда Мортхауза обнаружила Марию Селесту? Ну вот она как раз эта самая дружба, да, которая растворилась, которая исчезла, как только команда капитана Мортхауза обнаружила Марию Селесту. Я объясню, в чем дело. Капитан Мортхауз и капитан Бенджамин Брикс дружили. Причем очень хорошо. Даже если в некоторых источниках говорят о том, что они не дружили, это неправда. Это проскакивает буквально во всей колоде. И здесь что-то пошло не так, и между ними встала женщина. И карта нищета говорит о том, что все, дружбы больше нет. А были ли люди на корабле? Живые или мертвые? На Марии Селесте были люди? Или они действительно пропали? Один человек. И королева мечей, да? Ожидание, да, я так и думала. Смотрите, да, люди были. Сейчас пока ничего не говорю про экипаж, давайте разберемся с Бенджамином Бриксом и с его супругой. Была женщина, она была жива. Это супруга Бенджамина Брикса. Был доносчик, паж мечей. Королева мечей и доносчик живы. Дальняя дорога – это несколько людей, которые отправились дальней дорогой. Кто-то из экипажа Бенджамина Брикса. И был сам Бенджамин Брикс. Но был ли он жив? У меня здесь показывает, что в полуживом состоянии. Карта шута здесь показывает переход от одной стадии жизни к другой стадии жизни, то есть к смерти, к перерождению. Но тем не менее, карта семерка Пентаклей указывает нам на ожидание, в ожидании. То есть капитана Бенджамина Брикса на корабле оставили для того, чтобы с ним поговорить. Так вот, капитан Бенджамин Брикс полужив, полумертв, королева мечей жива-здорова, его женщина, и доносчик, паж мечей. А остальные пошли дальней дорогой, то есть я не вижу больше никого из экипажа. Я вижу только 3 людей. Ожидания чего-то ждут. Вполне возможно, должны были друг с другом поговорить. Вы понимаете, кто замешан во всем этом действии. То есть, когда команда капитана Мортхауза якобы нашла корабль Марии Селеста, хотя я думаю, что они уже знали, где он должен находиться, 3 человек было на корабле в живых. Идем дальше. Что в итоге произошло с капитаном Бенджамином Бриксом на корабле Мария Селеста? Конфликт с рыцарем Пентаклей. Рыцарь Пентаклей, который долго терпел, долго ждал, долго к этому шел. Мягко стелил, скажем так. Рыцарь Пентаклей, я думаю, что вы догадываетесь, кто это. И вот произошел конфликт между 2 людьми. Между Бриксом и между еще одним молодым человеком. Это произошло на судне. Что в конечном итоге произошло с капитаном Бенджамином Бриксом? Его убили? Его связали? Его пытали? И одним из его мучителей или мучительниц была его любимая женщина. Как это ни странно. Королева кубков. Его супруга. И некий король жезлов. Это одни из его мучителей. То есть его пытали, его привязали, в итоге его убили, в конечном итоге капитана Бенджамина Брикса убили. Почему-то я вижу его живым, но здесь, да, очень интересные карты, друзья мои. Капитан Бенджамин Брикс очень много всего знал и мог в чем-то помочь вот этому мужчине, вот этой женщине.
И поэтому капитана Бенджамина Брикса увезли, но причем живым. Почему его увезли живым, непонятно. Мы можем задать все эти вопросы у нас в телеграм-канале. Это тоже интересное такое дополнение к этим вопросам, к основным. Но капитана Бенджамина Брикса увезли живым. Он живой. Полуживой, но все-таки живой. Король Пентаклей – это человек, который много знает или у которого что-то есть, что он может поведать другим людям, которые от него это ждут. Изобилие, у него много чего есть. Или у него много есть денег, и он им еще нужен живым. То есть с корабля он уезжает живым, но его кто-то везет. Он нужен живым каким-то людям, потому что у него что-то есть. Руководство, то есть им руководят. Его везут связанным. Тройка Пентаклей. То есть на тот момент, когда корабль нашли, еще раз повторюсь, были в живых 3 человека. Это Бенджамин Брикс, запуганный, замученный, это его супруга, которая также является его мучителем, и некий мужчина, доносчик. Был еще один мужчина, который, соответственно, мучил Бенджамина Брикса. Бенджамин Брикс необходим был для чего-то. Не только из-за женщины, но еще потому, что у него что-то было. Была какая-то информация. Поэтому его увезли с корабля живым. Я правильно понимаю, что экипаж Бенджамина Брикса его предал? Да, абсолютно точно да. Они подумали и решили. То есть они переметнулись, они обнулились. Переобулись, как у нас сейчас говорят. Абсолютно точно да. Для более высшей цели, для более высшей миссии. Мы далеко пойдем, мы далеко шагнем, если мы пойдем против тебя. То есть экипаж Бенджамина Брикса, в том числе его супруга, это предатели, за исключением ребенка, естественно, маленького. Идем дальше. Мы все-таки зададим эти вопросы, потому что они нам нужны для конкретики. Почему корабль Мортхауза так быстро настиг Марию Селесту, опережавшую Деэграцию на 8 дней? Деэграция, напоминаю, что это корабль Мортхауза. Почему корабль Мортхауза, Деэграция, так быстро настиг Марию Селесту, опережавшую его корабль аж на целых 8 дней? Потому что знал прекрасно скрытность. Он прекрасно знал, что, где, как и когда будет Мария Селеста. Именно на этом маршруте, на котором ей нужно быть. Своей дорогой, да. Он шел своей дорогой, совершенно другой, не по тому маршруту, который ему проложили изначально, для того, чтобы добраться до Марии Селесты. Это скрытность. То есть это, вы понимаете уже, кто, соответственно, главный виновник всего этого действия и преступления. Имеет ли какое-то отношение капитан Мортхаус и его команда к исчезновению капитана Брикса? Между ними был спор, конфликт, противостояние. Друг другу не хотели уступать. Один чуть больше, другой чуть меньше. Имеет ли какое-то отношение капитан Мортхаус к исчезновению капитана Брикса? Абсолютно точно да. Из-за женщины произошел бунт. Он ему нужен был для чего-то, для каких-то своих целей. Капитан Брикс необходим был капитану Мортхаузу. И ему необходима была его женщина. Поэтому здесь из-за женщины произошел конфликт. Хотя у капитана Мортхауза, кажется, была тоже женщина, да, и была супруга. Но, тем не менее, именно супруга капитана Брикса вызывала в нем дикий и жгучий интерес. И еще здесь карта бунт и противостояния говорит о зависти. Зависти капитана Мортхауза к капитану Бриксу. Не только из-за женщины, но и из-за знаний Брикса. Помните, я говорила о том, что Брикса увезли живым с судна. А это значит, что у капитана Брикса по королю Пентаклей были какие-то возможности, которые помогли бы Мортхаузу зажить припеваючи, как говорится, да, и он был у него в заложниках. Просто поступил как пират. Пиратов тогда не было, но сам Мортхаус поступил как пират. Следующий вопрос. А что вообще за человек такой Дэвид Мортхаус? Давайте узнаем. Его мотив главный. Почему он так поступил с Бенджамином Бриксом? Что за человек такой капитан Дэвид Мортхаус? Снова эта карта выпадает, уже несколько раз на него выпадала карта бунт. Несколько раз выпадала на эту ситуацию, я имею в виду. Карта бунт – это человек, который не сдерживает своих эмоций. Очень агрессивный, вспыльчивый, противоречивый человек. Человек, у которого может быть какое-то психологическое, психопатическое расстройство. Человек, который одержим какой-то идеей. И он пойдет по головам, если он захочет дойти до своей цели. Вот такой вот человек. А в чем мотив-то был? Почему все это произошло с капитаном Бриксом? Если у нас супруга капитана Брикса осталась в живых, то, соответственно, она тоже испытывала какие-то чувства к Мортхаузу. Но королева Пентаклей нам говорит о том, что эта женщина просто была очень меркантильна. А значит, ей было более выгодно находиться рядом с Мортхаузом, быть его любовницей. Итак, капитан Мортхаус, ваш мотив по отношению к капитану Бриксу. Почему вы так поступили? Ага. Ну, все понятно. Капитан Брикс что-то знал про капитана Мортхауза. Помимо женщины, которая была влюблена в Мортхауза и в которую был влюблен Мортхаус, то есть супруги Брикса, капитан Мортхаус мог пострадать из-за того, что капитан Брикс мог донести что-то кому-то о Мортхаузе.
И тогда меня ждет неволя, тюрьма, и тогда меня ждет новая среда. То есть новая среда, неволя – это тюрьма. Я очень боюсь этого, что капитан Брикс на меня настучит. И тогда я уеду далеко-далеко, и тогда больше не увижусь со своей возлюбленной. Вполне возможно, что они были любовниками уже до этого происшествия. И тогда все пойдет кувырком, не так, как мне нужно. То есть у него был свой мотив. Это была зависть, это была любовница, супруга Брикса, и это, соответственно, были страхи. То есть Брикс что-то про Мортхауза знал, но не про супругу, про свою. А может, там ворует человек, еще что-то. Ну, все может быть. Вот эти мелкие вопросы, которые у нас сейчас назревают, мы их зададим в Телеграм-канале, друзья мои. Переходите в Телеграм-канал, там будем отвечать на эти вопросы, тоже очень интересно. Так вот, из-за чего был мотив у Мортхауза против Брикса. Остальные его не интересовали. Остальные просто сбежали. Почему сбежал целый экипаж Брикса, это мы тоже все обсудим с вами в Телеграм-канале. Почему они не заступились за Брикса? И давайте тогда узнаем последний вопрос. Судьба Мортхауза после истории с Марией Селестой. Остался ли он со своей супругой? Выбор у него был, видите, между своей супругой и между супругой Бенджамина Брикса. Остался ли Мортхауз со своей супругой? Что-то прям как между ними, прям какая-то война. Или он такой человек сам по себе, очень агрессивный, вспыльчивый, и он постоянно на жену. То есть физически мог даже ее ранить как-то. Физически, морально, ментально. Он ее не уважал, свою супругу. Капитан Дэвид Мортхауз остался со своей супругой в дальнейшем? Или с супругой Бенджамина Брикса, со своей любовницей? Он был в браке, но тем не менее про любовницу, про свою не забывал. И помимо супруги Бенджамина Брикса у него еще были любовницы. То есть это человек такой достаточно любвеобильный. Достигла в итоге кара капитана Мортхауза за то, что он совершил с Бенджамином Бриксом. Вот хоть и написано про него то, что он там прожил долгую счастливую жизнь, в Википедии где-то написано, то, что до 67, по-моему, он прожил, что-то как-то так. Но здесь написано, что человек не дружил с головой всю свою жизнь. И именно после этого случая с Марией Селестой, после вот этого бунта, у него совсем стало плохо с памятью и совсем стало плохо с головой. То есть психически человек был не совсем адекватен. Карта повешенного, карта жертвы, карта виктимности, карта пажа жезлов, тоже что-то с головой у человека. Что-то происходит с памятью, что-то происходит с головой. Я не могу сказать, что его настигла какая-то кара небесная именно в этой жизни. Скорее всего, вот именно проблемы с головой, проблемы с психикой – это его личная кармическая задача, которую он должен был решить, ему необходимо было решить именно в этой жизни. Но он ее не решил, друзья мои. Поэтому здесь я не могу сказать, что его настигла какая-то кара. Нет. Он жил долго, до старости лет, но тем не менее были проблемы с головой у человека. Они в целом у него и до Марии Селесты были, как я уже вам сказала. А что случилось конкретно с супругой Бенджамина Брикса? Что случилось с самим Бенджамином Бриксом впоследствии? Что случилось с целым экипажем? Потому что я так понимаю, что экипаж жив. Супруга Бенджамина Брикса тоже осталась жива. Сам Бенджамин Брикс остался жив. Его куда-то увезли. Что случилось с ними впоследствии? Мы с вами это все узнаем в Телеграм-канале. Приходите в Телеграм-канал, мы с вами ответим на все вопросы. Друзья, как вы только что убедились, карты Таро могут пролить свет не только на историю, случившуюся пару дней или пару лет назад, но и на такую старую, обросшую слухами, как история Марии Селесты. Мы узнали, что в таинственной пропаже экипажа капитана Брикса виновны не пираты, не чудовище или аномальная зона, в которую мог попасть корабль, а обыкновенная жадность и зависть капитана Мортхауза, который вышел сухим из воды. Заходите в мой телеграм-канал и подписывайтесь, чтобы не пропустить ответы на оставшиеся вопросы по Марии Селесте. Помимо этих вопросов, в телеграм-канале мы всегда разбираем интересные насущные темы, которых нет на YouTube. А если у вас плохо работает YouTube, то в телеграм-канале вы можете посмотреть мои видео в хорошем качестве. Ставьте лайк этому видео, обязательно подписывайтесь на мой канал и пишите свои комментарии под видео. А с вами был канал Энергия Таро и я, Сабина. Всем пока!